Всем привет, ребята, с вами как всегда Леха, и в этом видео я вам расскажу, как вывести чехарду. Да, она устроила огненного Аддисона, это четырехэлементный. Да, вот у меня она есть, чехарда. Как бы, в принципе, можно ее назвать чехарда. Ну, как бы, мне друг сказал то, что правильно чехарда. Ну, как ее вывести? Сначала прочитаем про нее био. Так. Сверкающий бассейн на спине чехарды изучает завораживающий свет, который отражается от стенок. Но лучше наблюдать это зрелище издалека. Один чих чехарды с сеной, лихорадкой, и это спокойное озерцо превратится во взрывной гейзер. Маленький такой биом. Так. Обитатель. Так. Ну и вот как вывести чехарду. Нам нужна конгушка и овотек. Если с первого раза получится, я офигею. Нет. Там конгушка. Ладно, но я вам точно говорю, что вот так точно получается. Да. Я вам вот точно говорю, что вот так получается. Да. Ну и если вы хотите вступить в мое племя, просто пригласите меня в друзья. Сейчас покажу вам свой код. Ну вот мой код, ID, код друга. Да. Кстати. Аватарку можно поменять. Ну и, кстати, сейчас идет день эпических монстров. Так что не пропустите. Кого на аватар поставить? Давайте ее или чехарду. Не, чехарда. У меня чехарда. Это самый мой любимый монстр. Кстати, напиши в комментарии, какой у тебя любимый монстр. Да. Ну, получается, на это наше видео заканчивается. Маленькое такое получилось видео. Ну, ничего. Но я вам точно говорю, что кунгушка плюс лавотек это точно у меня так получилось. Вы можете другим способом, но это легкий. У меня со второго раза получилась чехарда
Со второго раза только. Я офигел просто. Да, в следующем видео я вам расскажу, как делать другого четырехэлементного. Пока что не скажу, какого и на каком острове. На каком острове, если скажу, вы точно сможете угадать. Ну, если у вас этот посох есть. Ладно. Всем пока. До свидания.